Всем привет! Сегодня я буду делать костер, финскую свечу. Она делается вот за таких вот бревнышек. Либо расколется на 4 части, либо из трех бревнышек ставятся вот так, например. Ну вот, 3 бревнышка толстых. Вот, и вот так. 3. Ну, середина подпаливается. И я вам покажу, что мне требуется. Требуется веревка. И вот такая кубка дров. И, собственно, зажигалка. Я вам покажу. Подпалю. 5 секунд прогорит, потому что у нас вот листья пала, может зажечься лес. И погнали. Еще нам нужна береста. Ну вот, сделал я такую свечу. Вот. И в серединку надо накласть много-много бересты. Вот еще примерно. А лучше надо пилить дрова, чтобы они стояли ровно. Ну вот. Наклал я. Так, ну вот разжегся мой костер. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пробуйте делать такие костры и бережите лес. Все, всем пока.